у вас я властный досвед конкурсе у красы несколько років тому вы стало месяц свету я когда это якция вам вдалося я ходила специально забрала несколько уроков по дефилия именно для конкурса красоты я ходила к психологу готовилась дашко Психолог радов как знаете меди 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 медитация такая я Да, очень много-много всего дало большие плюсы, потому что все-таки не только э, там смотрят на внешние данные, интеллект, э, на твое социальное положение, да, еще и смотрят на тебя как на личность, э, чем ты занимаешься, э, как ты продвинулся в карьере. Очень много факторов, э, внешние, фигура, все должно вместе давать большой плюс. І що вам був потрібен конкурс краси? Вас красу не вважає ваш чоловік. О, хіба це не найголовніше? Потрібно було б затвердитися якимось чином на весь світ, що я найкрасивіша жінка у світі для мене це був шанс заявити себе і познакомиться, займати нові контакти в Європі, у світі. Багато кажуть про те, що за лаштунками конкурсів краси існує зовсім інше життя. Це неймовірна конкуренція. З вами таке траплялося? Со мной такие вещи случались. Первый же день, когда я прилетела, у меня пропали краш... украшения за 3 миллиона долларов. Их нашли. Оказывается, пока наши вещи доставляли по номерам, Тот, кто развозил эти вещи, залез в ручную кладь. Одно, слава богу, нашли, подняли просто шум очень такой, э, пригрозили интернациональным скандалом. Вторая была ситуация, когда мы уже собирались ехать, уже все, ехать в гостиницу, и потом нам говорят, у нас некоторые кадры нужно доснять, давайте, девочки, кто ехал на мотоциклах, Давайте еще раз. И дают мне другой мотоцикл, и не предупредили, что, кстати, един, один единственный из 15 был без защиты. И, а мы были как раз, у нас в этот день была фотосессия еще и на, пле, на пляже. И, естественно, мы были в мини-юбках, в шортиках. Вот, и не предупредили, что нет защиты. Я как раз садилась и случайно я прикоснулась к раскаленной трубе. Получила ожог второй, третьей степени, потом мучилась все. Потом э, на балу, значит, у меня вдруг неожиданно отвалился каблук очень дорогих туфлей, которые я делала первый раз. Вдруг сижу за столом, меня вызывают, был конкурс талантов, и я чувствую, что я просто вступаю, вступаю в никуда. В этот же вечер, а, нам подарили красивые броши, значит, от э, организаторов Миссис Мира э, нам на ленты. У всех девчонок все на месте, у меня броши нет. Букета на столе не оказывается, подарка не оказывается. Приезжаю в гостиницу, на меня еще сваливается карниз. Просто мистика какая-то.